Ну и елка, просто диво, как нарядно, как красиво. Вот огни зажглись на ней, сотни крошечных огней. Верхушку украшая, там сияет, как всегда, очень яркая, большая, пятикрылая звезда. Двери настежь, точно в сказке, хоровод несется в пляске. А до этим хороводом говор, песня, звонкий смех. Поздравляю с Новым годом, с новым счастьем сразу всех. Дорогие друзья, совсем скоро наступит новый 2020 год. Мы все ждем от Нового года какого-то волшебства, чудес, праздника. Но все лучшее, наверное, все равно зависит от нас. В этот праздничный предновогодний день я желаю, чтобы все мечты и желания сбылись в 2020 году, чтобы самое лучшее перешло, плохое пусть останется в уходящем 2019. Исполнение желаний и всего вам самого-самого доброго, всех благ и с Новым годом! Пусть ночь новогодняя будет волшебной, подарит всем чудо, уют и тепло. Хотим, чтоб всем счастье объятия открыло и вслед за собой Новый год увело. Среди берез, среди осин елочка росла, и каждый день, и каждый час печалилась она. Эти березки, листики, сережки по весне, а я всегда колючая, о, как же грустно мне. Ну вот зимой снежную по лесу среди берез к той елочке тихонько пробрался Дед Мороз. А ну давай, красавица, ты в садик поспеши, тебя там ждут и взрослые, и даже малыши. И вот у нашей елочки серебряный наряд, на веточках иголочки с гирляндами блестят. Мы песенку веселую про Новый год споем, и с папами, и с мамой мы хоровод пойдем.